Это значит, Одесса должна осознать всю силу гнева русского народа. Николаев, если оттуда. Откуда бы что ни запускалось, это значит, если они запускают 150, туда должны лететь 600. Фабами, ракетами, чем угодно. Вы должны понимать, вы пытаетесь уничтожить все живое в Крыму, мы сотрем вас всех с лица земли. У них не должно быть ощущения, что им это сходит с рук. Непосредственно Федоров заявил, что жизнь в Крыму будет ужасна. Федоров должен быть уничтожен.